Приветствую вас, дорогие мои мастерицы! Вяжем маленький цветочек из коллекции «Серебряные лилии». Полюбила я тюлип, полюбила именно для того, чтобы мотивы были крупные, в стиле ирландского кружева, плотные, качественные, выровненная ниточка была на каждой петельке, и каждая петелька укладывалась ровнёхонько. Пластичность нитки позволяет это делать, на крупных нитках не позволяет. Слишком цепкий слишком хлопок для этого вязания, именно для крупного. Не дает такую ровность укладывания ниточки. А вот тюлип, да, он является вот таким альтернативным вариантом для вязания крупных мотивов. Потому что не всегда наши руки, глаза выдерживают. И иногда хочется не только мелкого кружева, но и покрупнее. Да? А покрупнее кружево, оно тоже должно быть в идеальном качестве, в идеальной нитке. Есть более качественные нитки. Если с хлопка брать, это Бабила и Канарис. Чуть поменьше будут мотивы из этих ниточек. Но это не исключает возможности того, что мы можем добавить очередные ряды для этого мотива, чтобы он был покрупнее. Можно сохранять также мелкие мотивы, и вы, например, очень хотите, чтобы именно эти цветы были в вашем проекте. Неважно, воротничок это, кардиган или еще какое-либо изделие, то можно использовать и вискозный шелк. Даю возможности для вашей фантазии в разных вариациях, поэтому те ниточки, которые проверены, я ими и пользуюсь. Подготавливаем бурдон, подготавливаем вспомогательную нить для старта вязания на бурдоне. Так, пока говорила, потеряла эту нашу рабочую ниточку. Вот я ее не обрезаю, а с края бурдона, где я делала вот сложение, да, я просто ее сложила, подтянула, выровняла и подготавливаю для вязания, для того, чтобы ею работать. В 3 сложения получилось 6 ниточек, 3 раза сложила. Вот так, как заявлено в мастер-классе. И вот получается, эта ниточка у нас, она, ну, наверное, укладывается на 7-я, потому что я ее тоже буду обвязывать. И делаем стартовую петлю. Беру крючок единичку, я вам его уже показала. Начинаем вязать как обычно. Вспомогательная ниточка в правой руке, не только крючок, но и нитка поддерживает кончик бурдона. Это нам дает возможность начала сделать старт и спокойно провязывать. Так, сейчас минутку, я приближу руками поближе, чтобы у вас было видно начало, и начну обвязывать бурдон. Брала крючок 0,95, я к нему очень привыкла, он мне дает идеальное положение столбиков без накида и при вязании. Но недавно приобрела единичку, так что это у меня тюлип, и мне Оля еще подарок прислала, Оля Клименко из Содружества мастериц МИО, подруга моя, замечательный мой творческий человечек. Она мне прислала фирма Пони.
Да, я тоже им попробовала вязать. Ох, как хорошо. Но это у нас не встречается этот крючок, и поэтому мне Оля его прислала как подарок. Вот так мы дружим друг с другом. Поэтому такой мир творчества, он очень, очень искренне открыт. Итак, я вяжу 20 столбиков без накида на бурдоне. Минутку, сейчас посчитаю. Так, 13 столбиков без накида связала. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, угу. Все, ритм сохраняем, ничего не искажаем, петельки не искажаем, столбики не искажаем. Наша главная верхняя косичка от столбиков ровненькая. Как бы проверяем сами себя. Вот эти критерии качества, они у нас всегда должны быть в таком, ну, в нашем подсознании самым основным. Так, дальше мы вяжем следующий ряд. А вот мы бурдон обвязали. Сейчас я буду показывать это крючком. Не хотела снимать, но сделаю это. Итак, мы бурдон обвязали. Сейчас будем провязывать ряд вот этих столбиков с накидом. Но начнем, видите, столбик без накида, потом полустолбик, потом идут еще столбики с накидом, наверное, 4. Итого получается 10 столбиков в целом, и между ними воздушная петля. А чтобы у нас получилось такой вот внутренний такой сердечник в цветке с уменьшением к вершине и к основанию. Мы откладываем бурдон и рабочую нить только захватываем, разворачиваемся и делаем вот воздушную петлю одну, и через один столбик ввязываемся просто столбиком без накида. Это у нас будет начало. Вот здесь будет туговато, потому что мы хорошо плотно провязали на бурдоне столбики наши. Воздушная петля, полустолбик через один. Так. Во все петли ввязываетесь, не в полупетлю, не в верхнюю, не в заднюю, там, не в переднюю, не в заднюю, сразу весь. Так, воздушная петля. И сейчас идем до конца нашего ряда. Двигаемся и оставляя на краю, вот здесь тут на краю 4 столбика без накида, чтобы не провязывая, и в них мы будем уменьшать наш сердечник, заострять, вот так, как мы здесь сделали. Буквально часа 2 назад я попробовала вязать этот же мотив пеликаном. Жаль, я не сфотографировала, я распустила, даже сфотографировать не захотела, чтобы вы увидели, как идет в сравнении пеликан, бурдон и вот такие вот мотивы. Нет, нет и еще раз нет, потому что ниточка крупная, не пластичная, и несмотря на то, что укладывание бурдона идет и самих столбиков идет очень грубо. Так, вот мы оставили. Теперь через один столбик, так, воздушная петля, полустолбик, вот прям я его вот так вот в 2 этапа этот полустолбик провязала. Опять воздушная петля, столбик без накида. Ну, у нас вот здесь сделаем
столбик без накида. Так, угу. И еще раз воздушная петля. И у нас вот здесь вспомогательной ниточкой чуть-чуть вытягиваем петлю, убираем и сюда ввязываемся. Ввязываемся соединительным столбиком и подтягиваем бурдон. Так, чуть-чуть вытянуть. Знаете, как, почему мы подтягиваем бурдон? Мы вот эту петельку убираем. Вот так вот. Но сейчас у нас этот сердечник, он не стягивается вот прям, знаете, как напрямую. Вот мы должны стягивать прям вот, чтобы выгнутый, изогнутый. Нет, мы сейчас его формируем именно с закруглением вот этого ряда, а центр как бы складывается внутрь. Да, вот так. Как только мы делаем это хлопковой ниткой, вот именно этот ряд смотрится очень грубо, очень. Между собой расходятся вот здесь столбики, петли, и такое ощущение, как будто вот он нарубил дрова, во дворе трава. Не руби дрова, на траве дрова. Если кто вспомнил эту скороговорку, то вот в буквальном смысле это практически так. То, что я даже наговорила, может быть, и ошиблась, но практически это то же самое. Сейчас я продолжу вязание на нашем сердечнике по контуру ряда столбиками без накида, на вершине формируя такую вот заостренную пико. Нам нужно красиво заострить наш цветочек. Мы этот способ пико можем применять для заострения листиков, лепесточков. Также мы можем применять обвитой столбик, что у нас, клонс. И это будет красиво, это будет заостренно, это будет утонченно. Тот же или рядышком ввязываемся, чтобы у нас не искажалось пико, а было именно на вершине нашего цветочка. Так, и сейчас находим предыдущего ряда. Вот смотрите, я первые столбики провязала, как бы стянув не в каждый, вот так как они у нас идут рядышком, да, близко, я буквально над каждым, даже под воздушной петлей вот только связала, а над столбиком не провязывала, не обвязывала, для того, чтобы заострить, сделать вот именно такой вот очень утонченный, заостренные вершину нашего цветочка. И дальше уже смотрю, где у меня идут по ряду столбики предыдущего ряда, над которым я уже могу провязать эту обвязку. И у меня не будет ни стягивать, ни волну не давать. Вот должно быть именно ровность, симметричность там, где у нас обвязан бурдон. Вот здесь вот у нас он обвязан, да, и у нас вторая сторона должна быть ровно симметричной, а не играть волной или наоборот перетянутость. Вы вот этим обвязывающим рядом, сейчас, который я прохожу, вы можете сформировать направление нашего цветочка. Если вы его затянете, вот этот ряд, вот сильнее, вот так вот выровняете, то есть не в каждый будете обвязку делать, не вы через
ряд, например, в каждую воздушную петлю, под каждую воздушную петлю, вы направление измените вот в эту сторону, подтянете, да, затянете, и у вас цветок потом будет смотреть постоянно, в постоянном положении, не вот так вот ровно, а он будет изменен в направлении туда, потому что вот этот ряд вы уже зададите, этому ряду зададите ему направление, и он будет у вас вот так в направлении. То есть моделируя на старте, да, этот изменение натяжения нашего ряда при обвязке, мы можем задать направление полностью цветка. То есть вот это один из способов еще такого же цветка связать, но уже с измененным направлением. Запишите, пожалуйста, себе этот момент для того, чтобы, если вы будете вязать композицию из таких цветков, вы можете для себя создать несколько вариантов таких цветочков. Ну, не хотите больше другого. Вот один смотрит в одну сторону, другой в другую сторону, и из этого композиция уже складывается в гармонии. Ну вот, все, смотрите, вот мы связали такую сердцевинку. Кстати, эта сердцевинка может являться одним из элементов композиционной этого цветка. Смотрите, вот. В чем преимущество? Вы можете не завершить, вот потому что здесь вот завершение идет, не завершить здесь на закруглении наш стебелек, а продолжить его вот таким вот лепесточком. И он будет очень хорошо гармонировать с вашей композицией. Так, продолжаем дальше. Я отвлеклась, я уже формирую новую композицию. Мои вы дорогие мастерицы, вы меня в этом плане не ругайте, простите, я улетаю на какие-то секунды в творческий полет. Сейчас мы начнем обвязывать по ряду столбиков без накида бурдон. И пойдем уже на формирование такого нераскрытого цветка. Так, ну вот здесь вот так закрепим бурдон и начинаем обвязывать в каждый столбик без накида предыдущего ряда. Так, подтянем чуть-чуть. Если вот не сильно вижу, пропустила я или не пропустила. Нет, не пропустила. Вот стараться вот этот столбик провязать как бы на самом основании. Почему? Я закрываю этим столбиком бурдон. Ниточки. Вот они. Хоть я их и подтяну потом, но стараюсь направить столбик пока на основании. Так, провязываем аккуратненько. Не довязывая до, сейчас, чтобы гармонично смотрелось, вот практически на полустолбике, вот столбик с накидом напротив полустолбика. Вот здесь. Обвязываем. Так, мы дошли до этого
момента. И сейчас обвязываем 10 столбиков без накида по бордону. Одно удовольствие. Вот вы не представляете, насколько мне нравится вязать этой ниточкой. Шнуры, конечно, хорошо на бордоне, просто отдельно, как выразительный композиционный элемент. Но когда я начала вязать мотивы из него, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, меня они очень вдохновили. Так, сейчас я смотрю. Да, насквозь провязываем вот весь ряд, ввязываясь в столбик. Вот можно пока еще не подтягивать. Видите, я подтянула, и дальше уже у меня тяжеловато пошла ниточка. Вот пока не подтягивайте, подтяните еще, чтобы вот этот технический момент вас не раздражал. Чуть попозже подтянем столбик без накида и пошли ряды. Пошли вязать ряд. Вот единичка нам легко вяжется, и даже если мы немножко при натяжении вкалываемся в пальчик, то, по крайней мере, он нас не травмирует. Вот вязание на бордоне всегда в такой определенной плотности мотива идет. И вообще все ирландское кружево — это качество и плотность вязания. Вот определяющий фактор — это нет рыхлости, нет вытянутых петель между рядами. То есть каждый столбик связан так, как будто это вязала машинка вязальная. Настолько ровность поражает, ровность, плотность поражает взгляд при ближайшем рассмотрении. Издалека композиционно очень красиво смотрится, парящие эти мотивы в изделии, парящие под сеточкой невидимой или при сцепном кружеве тоже очень красиво смотрится. Вот, смотрите, я сейчас его подтяну, и мы вот сформируем, как будто вот лепесточек у нас хочет раскрыться. Да? Да. Так, мы просто провязываем сейчас столбики без накида по предыдущему ряду, обвязывая бордон. Закругляемся на основании, смотрим, как закругляться. Доходя до края, мы находим, вот смотрите, крайний столбик и провязываем пару столбиков без накида в одну петлю. Нам нужно закруглиться плавно. Мы не должны затягивать здесь ничего. Так, теперь я попытаюсь сейчас без камеры найти здесь в основании, куда мне ввязываться, иначе мои руки немножечко не улавливают этот процесс. Смотрите внимательно. Я нашла здесь одну петельку, вот одну петельку, и за нее зацепилась и провязала в ней 1, 2, 3 столбика без накида. Дальше я выровнялась уже на основание цветка, да, и я так, фокусировку,
выровнялась на основании цветка. И сейчас я перехожу на обвязывание этой стороны нашего цветочка. Как я его обвязываю? Вот прям за весь этот бурдон, накладывая сверху новый, я именно его весь обвязываю. Так, сейчас попробую, чтобы у меня поворот был очень плавный, не стягивающий. 2 столбика ввязаться в одну петлю. Как только я чувствую, что у меня поворот получился, вот здесь вот, сейчас мы его, вот, получился поворот, я продолжаю дальше. Для того, чтобы проконтролировать этот поворот, удачный или неудачный, я чуть-чуть подтяну бурдон. Вот чуть-чуть. Да, он удачный. Сейчас я посмотрю, как симметрия у меня проходит. Вот видите, я его поправляю. Я его поправляю ровно для того, чтобы потом по нему вязать, обвязывать ряд, идти. И у меня как будто бы скосилось немножечко. Но это такое ощущение, потому что при остановке вот напротив, так, надо подтянуть, потому что... нет, он у меня когда вяжется, он еще раз сюда затянется, поэтому все идет ровненько. Так. Вот такое ощущение, что я здесь дополнительные столбики связала, и он вот в эту сторону выпячивается. Ничего не выпячивается. Продолжаем вязать дальше. Даже если у меня такое сложилось ощущение, вот я его здесь то же самое вот вижу, вот вроде бы, то при обвязывании последующих рядов идет выравнивание, видите? Вот. Не останавливайтесь, когда у вас идет, ну, казалось бы, вот вы видите явное искажение, ну, или неявное, или вот это все равно глаз цепляет вот этот уголочек. Продолжаем вязать дальше. В этом случае произойдет корректировка на следующем ряду. Так, я хочу здесь еще один ввязать столбик без накида, потому что мне вот нужно его для поворота. Иначе, если я в следующий ввяжусь, он у меня произойдет изгиб ряда. Произойдет изгиб этой части бурдона или внутрь, или наружу. Поэтому дополнительный ряд он дает, дополнительный столбик он дает выровненность ряда. Так, вот. Поехали. Я вот таких манипуляций не смогу сделать с крупной хлопковой ниткой. Я с пеликаном это не смогла выровнять ничего. То есть там настолько непластичность и невозможно выровнять все эти шероховатости, что не получался ни цветок, а такое ощущение, что из-под топора он рубился, а не вывязывался красиво крючком. Так, смотрим. Ну вот видите, вот почему я здесь добавила, именно для закругления основания цветочка.
С изнанки проверяйте, чтобы не упустили бурдон. Иногда бывает, ниточка выпадает из общего ряда и не обвязывается. Так, дохожу я в обвязке. Напротив этого лепесточка. Вот прям, видите, я не считаю. То есть можно посчитать, можно там 1, 2, 3 там и так далее, 23. Но нитки разные у всех будут. И вот этот поворот, он не будет являться таким, знаете, строго по схеме. Строго лежащим по схеме. Вот, например, через один столбик с накидом делаете два столбика. Так, я говорю с накидом, неправильно. Один столбик без накида делаете в следующую петлю, 2 столбика без накида, через один вяжите. Вот такого здесь вот в схеме нет. Вы смотрите на повороте, чтобы он не ложился косо. То есть добавляете на самых пиковых вот поворотных точках 2 столбика без накида в одну петлю. И именно толщина нитки задает определенную схему. Именно толщина нитки. Вот моя вот эта толщина нитки задает схему совсем свою. Ну, это 500 примерно 500 метров на 100 грамм. У меня вот здесь вот 3 столбика, потом дальше 1, потом еще 2, потом еще 2 столбика в одной петле. То есть я это смотрела по бурдону, как по предыдущему ряду, как укладывается, куда ввязаться. Здесь работает глазомер. Глазомер. И если он у вас, ну, например, только на схему заточен, да, то есть вот вы точно понимаете, что только по схеме вы свяжете и не будете смотреть, вот здесь повернуть, здесь не повернуть, а здесь связать, а здесь не связать. Ну, тогда у вас свой будет цветок, это будет своя схема тогда. То есть вы ее собственную и индивидуально отработаете, и это будет ваш уже мотив авторский. Поэтому у всех подходы разные, и я предлагаю свой вариант, но не говорю, что он универсальный, говорю, что он подходит только для такой ниточки. Так, связала 1, 2, 3, 4, 10 вяжем 5, 6, 7, 8, 9, 10. Во многих мотивах на бурдоне вот именно этот вот такое вот закругление и повороты, они идут без схемы. Особенно сейчас в наш век разных ниточек, по которым можно связать одной толщиной, другой толщиной, третьей. Поэтому если вы пропишете и запишете этот мотив на листочке для себя с вашей толщиной нитки, это будет намного для вас ценнее. Так, пардон, захватываем. Почему ценнее? Потому что вы будете вывязывать, например, свою композицию в изделии, и, ну, например, этот цветок будет являться таким вдохновляющим, основным таким моделью такой стартовой, от которой вы оттолкнулись или которую вы взяли за основу. А остальная вся композиция будет вот ваша авторская, то это будет один из самых
лучших идей, если этот цветок является, он вам понравился, и вы его один в один вот все связали, сделали и повторили их несколько цветков, и сделали свою композицию, это тоже ваше авторское. То есть мы сейчас обучаемся, я не позиционирую себя, то, что вот если вы связали этот цветок, значит, все, он мой. Я тоже вдохновилась на этот цветок, вязав несколько мотивов из лилий. И тоже я его увидела в интернете, и я его долго искала, и его не нашла, я его воссоздавала по фотографиям. В общем, как бы там ни было, потом я нашла схему по фото, как вязалось. Но по фото вы сами знаете, что такое по фото. Я уже этот цветок перевязываю на видео, потому что по фото вязать очень сложно. Так, все, видите, вот он у нас дальше уже ровненько идет, и ввязываясь в каждый столбик. Сейчас я подхожу к основанию нашего цветочка, нашей сердцевинки, и смотрите, вот обвязывая по кругу, я сейчас сделаю самое главное. Я выровняю этот ряд, чтобы он не косил. Вот, смотрите, вроде бы как, ну, кажется, что он немножечко косит. Вот кажется. Но придираясь очень сильно, нам... И я на самом-самом крайнем вот этом вот пиковом провяжу 2 столбика без накида, а дальше просто по одному продолжаю обвязывать. То есть центральное основание, вот оно, центральное основание, я немножко заострила, чтобы следующий ряд у нас был только вот здесь вот увеличение и ровное прохождение вязания по этому ряду. Так, сейчас чуть-чуть вот распущу, потому что мне кажется, я, видите, вот зацепила бурдонную ниточку и перевязываю. Вот смотрите, я довязала, обвязала с этой стороны ровненько. Визуально вот этот вот выбивается ряд. Ну и пусть выбивается. Вот. Сейчас я дохожу до края цветка. Смотрите, когда мы здесь сделаем вот эту петлю из стебелька, мы сместим угол зрения с этой обвязки на петлю и на стебелек. Поэтому я так спокойно говорю, чтобы у вас не было именно взгляда, я вот здесь ниточки распускаю, именно взгляда перфекциониста, что у вас не получается там идеального ровного ряда по кругу, и он у вас не дает вашему взгляду спокойствия. То есть вот в таком плане. Так, я тут с ниточками. Знаю, что у вас тоже вот такое происходит. Вот эти ниточки туда-сюда, там запутываются, бурдон нужно постоянно держать в этом положении ровности ниток. Поэтому я вам показываю на камере, что у меня ровно то же самое.
обвязав ряд, мы доходим до нашего такого лепесточка, да, мы вот почти на основании еще пару рядочков, пару столбиков провязываем. Рядочки мы уже завершаем. Так, и вот я бы еще один так вот. И теперь мы просто разворачиваемся, делаем пико, чтобы не перекрученная была петля, и я его пико это сформирую, провяжу здесь, на этой стороне ряда, разворачиваюсь и в первый столбик ввязываюсь столбиком без накида, и все, и мы вяжем обвязываем следующий ряд на бурдоне. Угу. Так. Доходя до серединки нашего, вот у нас, да, вот у нас основание. Здесь также 2 или 3 столбика без накида провязываем и вяжем сюда. Вывязываем следующий листик. Смотрите, он вроде как бы не закрученный, а здесь закрученный, да? А это потому, что мы потом подтянем бурдон, и он у нас автоматически крайняя грань нашего мотива повернется. Но поворот нужно будет делать, подтягивание примерно вот в этой части уже. Вот я дошла, и я подтягиваю. Смотрите. Вот наш маленький цветочек преобразовался. Вот. Вот оно волшебство бурдона. Вот она красота какая получается. Вот оно началось. Преображение. Угу. Пико немножечко вот здесь вот. Сюда надо вытянуть. И смотрите, вот мы пальчиками сделали, подтянули, все подтянули, сделали. А главный фиксирующий момент в тюлипе это утюжок. Утюжок с паром. Ай, мои дорогие, вот я бы еще здесь вот на этом повороте вот прям натягивается столбики без накида, и я бы здесь еще парочку столбиков ввязала в один. Так, ввязала, раз, поворачивается хорошо, продолжаю закругление ряда, прохожусь, провязываю, уже натяжение идет очень сильное, еще делаю в одной петле 2 столбика без накида, потом опять провязываю один, и кажется достаточно, и вот он практически центральный столбик основания, вот здесь провязываю 2, и вот прям, знаете, следующий идет столбик, вернее петля с предыдущего ряда, и хочу еще вот в этом сделать 2 столбика без накида, и тогда ровненько закругляется. Вот. Теперь просто провязываю и ровно симметрично на повороте ряда, ровно симметрично также провязываю сначала просто столбик без накида, потом в одной петле 2 столбика без накида, потом опять
1 столбик без накида и в одной петле следующего 2 столбика без накида. И произошло у нас плавное закругление основания цветочка. И мы выходим на завершение ряда. Да. Дошли до края этого ряда, сделали пико, сформировали пико, повернулись и продолжаем обвязывать бурдон по предыдущему ряду, ввязываясь полностью под 2 полупетли. Вот мы завершаем наше вязание цветочка самого. Перейдем к стебельку, довязав до основания. Обязательно не забудьте подтянуть также вот эту грань бурдона, чтобы у нас выровнялись лепесточки. Довязав до основания, мы сейчас на отдельном бурдоне ввязываем петлю нашей цветоножки. Примерно 30 столбиков без накида обвязываем, а потом ввязываемся к нашему цветку, совершая такой вот поворот петли, там замыкая в основание, и дальше также вяжем просто на свободном бурдоне примерно 40, 50, 60 столбиков без накида. Так, выходя на самую центральную часть обвязывания, ну да, вот видите, по центру завершение происходит, видите, вот, и обвязываемся на свободном бурдоне. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Я прикладываю этот поворот к цветку. Смотрю, что он меня устраивает, что мне комфортная эта величина. Хотите, сделайте больше, хотите меньше, но на 20 достаточно. И соединяемся не в основании. Ну, вот в основании я смотрю, он как-то чуть-чуть, вот, отойдя пару столбиков. Столбиком без накида и продолжаем обвязывать бурдон, формируя стебелек. Связала 30 столбиков без накида, обвязывая бурдон, и разворачиваюсь. Вот я вот так вязала, да? И сейчас разворачивать. Смотрите, я здесь перекрутила. То есть он у меня вот так вот вязался, да, ровненько. Теперь мне нужно, чтобы он у меня был на изгибе. И этот изгиб лепестка был вот в эту сторону. Я поворачиваю бурдон
И в первую, за 2 первые полупетли начинаю бурдон обвязывать. Обвязывая примерно 20 столбиков без накида, оставляя 10 от основания, 20 столбиков без накида обвязываю, захватывая все, подтягивая. Вот здесь я тоже чуть-чуть подтянула, чтобы рыхлого не было. И дойдя примерно вот до этой части, начинаю отдельно обвязывать уже вот такой имитирующий листик. Смотрите, как при обвязывании этот завернулся, а у нас смотрит совсем в другую сторону, да, наш стебелек. Мы что делаем? Бурдон подтягиваем. Теперь стебелек ровный, а теперь мы еще бурдон подтянули, а теперь он у нас изогнулся в ту сторону, которая нам нужна. Ой, бурдон — это прелесть, бурдон — это сказка, это тот способ, которым можно делать все, что хочешь. Обвязываем теперь отдельно, делаем имитацию листика. Ну, сколько? Ну, делаем 20 обвязывающих воздушных столбиков без накида, но присмотримся, чтобы у нас наш стебелек не был, ну да, 20, он почти повторит наш изгиб. Провязали 20, но провязываем еще 10 столбиков без накида для того, чтобы у нас сформировалась вот такая петелька. Я сделала, и через 10 я соединяюсь. Через 10 столбиков я замыкаюсь на предыдущем ряду и опять обвязываю наш ряд. Пару столбиков сейчас провяжу и начну вывязывать декоративные пико. Могу пико, но здесь вот не в тот же столбик, а рядышком, поэтому мне хочется, чтобы он был такой немножко резной. Можно обвитым. Так, 3 мало, 5 делаем, 4, 5. Таким вот резным, немножечко лохматушечным. 3, 4, 5. То есть добавляем некий свой акцент. Хотите витые столбики сделайте, хотите клоунс. Так. И примерно 7 таких. 1, 2, 3, 4, 5. Семь пико из 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И так до конца ряда, обвязывая наш бурдон. Смотрите, мои дорогие, вот я обвязала, да, и выхожу на уже изогнутую часть вот здесь. Вот здесь вот вы через один столбик без накида ввязываете бурдон. Прям через один. Иногда тут через 2, потому что они на повороте. Они нам нужны в изогнутом положении. Вы то же самое делали, когда обвязывали завиток.
Поэтому это вам техника знакома. И когда мы подтянем бурдон, мы эти пропуски, они для нас будут незаметны. А дальше выходим мы на ровную, уже на ровную ряд. Ровную полосу ряда. И все прекрасно. У нас завершение происходит. И теперь смотрите. Вот таким образом, если поворачивается у нас, мы чуть-чуть еще подтянем. Мы эту выровняем сторону. Так, сюда, это сюда. Вот здесь мне не нравится, я перевяжу, я его лучше еще раз свяжу. Видите, 2 пропустила сразу. Вот один как-то еще легко смотрится, а вот 2 вместе нет, лучше через 1. А в этом у меня в каждом было. Вот я здесь сильно подтянула. Здесь сильно вот так вот затянула. Хорошо. Здесь у меня было больше. То есть нет стандарта определенного. Вот если вы начнете вязать вот один цветок вот в определенном ритме, в определенном повороте, вернее в определенных пропусках, например, здесь будете пропускать, здесь пропустите. И в каждом цветке будете одинаково делать, все у вас будет замечательно. И это будет стабильно сохраняться визуально на всех узорах. Легких петелек, мои дорогие.